Директора дитячої на спортивної школи, який відмовився розбазарювати державне майно, який відмовився приватизувати гектари землі державної, які використовували діти в спорті, і передавати це структурам Пелепишена для чергових всяких розважальних комплексів чергових казінот. він відмовився це зробити, і за це його ця банда, банда Пілі і Ліщенка, такий теж є ще один сьогодні діючий депутат Київської міської ради. За це вони спробували його вбити. Підклали гранату йому підхід додому. Гранату f 1 Людина була в реанімації кілька місяців, не тижнів, а кілька місяців була. Ледь не ввести кров'ю, але ця людина вижила. І зараз він також вимагає справедливості. Зараз тривають суди навколо цього питання. Але так само, як і тут, ці суди затягуються. Міняються судді, міняються прокурори. Міняються слідчі і все затягується, затягується і затягується товариство. Але я впевнений, що ми це доведемо доведемо цю справу також до справедливості. І ті люди, які намагалися вбити чесну людину, чесного директора школи дитячої юнацької Ми якраз цих бандитів все ж таки посадимо посадимо товариство. Я хотів би зараз надати Віталію слово, щоб він трошки розповів також про свою справу. Слава Україні! Якщо я скажу, що всі негодяї, звісно, прикриваються дітьми, стариками, інвалідами. Почему они это делают? Потому что легче всего это делать. Значит, перепишем, прикрываясь возможными фондами, дети передусим, пьяны передусим, воровал в Шевченковском районе огромные деньги. Мне это, конечно же, известно, потому что я почти 10 лет проработал директором спортивной школы, и все это было у меня на виду. Он не только ворует у детей, он не только закрыл детские спортивные школы, он закрыл наш детский спортивный оздоровительный лагерь на Трухановом острове в 2009 году. Он закрыл э, и э, начинал э, такие надругательства над директорами школ и над директорами, которые не пошли на его преступные вот эти вот всевозможные схемы по обналичиванию денег, по отмыванию денег, по капитальным ремонтам всевозможным фондам, школы, фондом фондам э, вы знаете. Вы же знаете, что сейчас в образовании творится страшное, ну как и во всей Украине, творится страшные вещи. Вы ничего не сделаете без денег. Я уже очень много лет в этих судах, сейчас 4 года практически идут эти суды. Я вижу этих продажных судей, что они творят. Это, ну, это просто, знаете, как говорят, на голову не налазит вот то, что они делают. Просто преступники, продажные судьи, Продажные прокуроры, продажные э, правоохранительные органы, которые им э, просто с, с ними заодно вместе От, отмывают, да мафия отмывают вместе с ними деньги. Что они сделали с Украиной, которая была и хочет быть нормальной страной? По сути дела сейчас эта империя зла сделана, и мы живем в этой империи, которая невозможно нормальному человеку жить невозможно, Несу, невозможно никакие суды пройти нормально, все подкупается, все откупается. Всевозможные все эти подкупы, схемы какие-то черные. И сейчас вы видите вот эту вот теневую схему, когда журналистам нельзя пройти в суд. Точно так же у меня. Невозможно пройти. Они уволили меня по статье после того, как я уже после 10 месяцев болезни вышел, по сути дела, на костылях в школу, они у меня уволили по статье. Сменив весь коллектив в школе полностью. Сменив подговорив людей, начали подговаривать детей. И вообще, вот все вот эти подонки, они всегда пользуются, пользуются детьми. Вот, потому что детей легче всего, детей, ну, легче всего их ну, настроить как бы неправильно. Поэтому, а потом начинает скрываться в реанимации. Как только прихватили органы этого перепишина, сразу побежал в самые святые места скрываться. В реанимации. Я лежал два месяца в реанимации. Я знаю, какие там лежат Э, ну, какие там лежат люди, в каком они лежат состоянии. И этот подонок там скрывается. И сейчас вот этот Пиле, который хочет здесь опять чинить вот этот теневой суд, я думаю, он заслуживает самого сурового наказания. Но я, к сожалению, думаю, что Пиля убежал за границу как и все остальные, которые будут бежать отсюда за границы, потому что они боятся справедливого суда. Они боятся открытой казни, которая будет над ними. И пили этого заслуживает. И Лича, и остальные, которые... Сколько человек еще в Шевченковском районе, я хочу еще сказать, в Шевченковском районе стоит Зимин, который того же друг этого перепишена, стоит тоже же Давиденко, первый зам Зимина, который при Пелепишине отвечал за образование и Полностью ему показывал, что нужно разворовывать в образовании. Значит, стоит Яровай, его кума, начальник районного управления Шевченковского, районного управления образования, которое занимается этими теневыми схемами. И никто не хочет этим заниматься. Я четыре года, мы были под генеральной прокуратурой. Мы устраивали голодовку под генеральной прокуратурой. Нас выгоняют оттуда, нас нигде не пускают. Вы понимаете, мы не люди. Мы с вами какие-то я не знаю, какой-то материал лохи. генетический, создание можно делать что угодно. Вызывать эту милицию, Беркот, который стоит, у него мало охранников убили. Пять или десять охранников, которые его окружают, ему и так не подступиться. Трусит, ходит к черными ходами. Что делал на этом 223-м участке, я был свидетелем этого. Как эти подонки его, и которые с ним рядом, и с этого управления образованием его эти халуи верные, которые стоят и кричат там за него начинают, не зная, что он творил. Это только один эпизод. Один эпизод 15 миллионов. А сколько он украл до этого? Вечерняя школа. Значит, я повторюсь, э, наша школа, которую он хотел взять, это 2 гектара земли на Трухановом острове, и построить там развлекательный комплекс, отмыть деньги. Сначала отмыть, а потом и захватить. Значит, это э, клубы детские Шевченковского района, о которых много очень писали, и директора попали там в предыдущем состоянии директор, что он творил. Расставлены все свои люди. И сейчас, если будет опять э, будет, э, будут выборы, то я считаю, что они опять будут подтасованы. У них огромный административный аппарат, огромнейший. Я уже видел эту, вижу эту машину, которая творит, и как каток на вас катится. Понимаете, огромный административный аппарат. Это все школы, это все Суды, это прокуратуры, правоохранительные органы, это полностью вся система, которая работает только на одних вот этих негодяев, которые разворовывают наши с вами деньги. Банду, эй! банду, эй! банду, эй! банду, эй! банду эй!